Приехали мы из минус одного, да, в Украине у нас было, когда мы его до минус 27, когда мы прилетели в город Белоярский, там был приличный такой минус мороз. Вот. Ну, как бы не так чувствовалось, да? Не так чувствовался этот мороз, потому что воздух сухой, такой заснеженно, дело, белым-белов, круто было Встретили нас в аэропорту с танцами, с местными, то есть национальными с хлебом, солью. То есть встреча была тоже очень достойная, нам понравилось. Вот. После чего нас заселили в гостинице там. Мы жили... Северянка, да, это как санаторий, вот. от города там недолго, 20 минут езды. И там очень круто, как в сказке, можно сказать, почти Лапландия, там, я не знаю, домик там попался. Ну, красиво. Вот. 6 числа у нас начались соревнования уже. Так, аккредитации, взвешивания, все такие дела. Я попал по жеребьевке, у меня было весе 8 человек, на 3 боя. Первый бой у меня был с Эйзи Баджантом. Вот. Сейчас постараюсь фамилию его вспомнить. Помню имя, что есть мат. Фамилия. Но это не столь важно. Ну, то есть это я боксировал 6 8 с ним, выиграл 18-7. То есть на первый бой, еще такой пока раскачался. Вот. В принципе, неплохо. Тренеру понравилось. То есть зал публика была такой, в хорошем настроении, то есть поддерживали. Потом на следующий день у меня был бой с белорусом. Довольно-таки неплохим. Я не... Тоже фамилию не могу вспомнить. Вот. Я знаю, что он двукратный чемпион мира по молодежи. Интересный такой парень. И с ним вот получился тяжелый бой, счет был 13-10. Ну, сейчас говорили о себя, да? Чтобы было непросто у него выиграть. Но выиграли, как бы, и это хорошо. Потом у нас был день отдыха 8 числа. Ну, ребята, кстати, тоже 7 числа боксировали и все проиграли. то есть. И 9 числа были финалы, я выходил на русского боксера. Он, кстати, из компионатийского округа, местный, можно сказать, Кашкарев. Я боксировал с ним в, этом, в Баку, на чемпионате мира. Это буквально две недели назад. Перекупка да, мира. Вот, и в первом бою когда отдали победу ему в Хотя мне кажется, что я тут бы не проиграл, я дал все силы. Я... Бил его достойно, тем более третий раунд я вынес его просто одну позицию. Ну, как бы судьи посчитали, да, дать туда в ту сторону. И тут мы встретились в финале, и как бы, мы, тренер подобрал тактику, да, нужную, потому что мы тот бы мы выходили, мы не знали, с кем мы имеем дело. Вот. А на этот бы мы подобрали уже нужную тактику, ведение боя, да, и... Все три раунда боксировали, поддерживали все эти так. Что и привело нас к победе. А вообще ты были какие-то со стороны судей э, вот. нечестности в отношении вот. украинцев вот. в других странах? Подсуживают русские? Не, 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 все было нормально. То есть они и с местными даже считали нормально. То есть э, вот насчет судейства там претензий никаких не было. Башене, правильно. Это должно быть. Вообще приехали туда спортсмены серьезные? Да, были ребята Монголы, там участники призеров, призер Олимпиады был э, и в Монголии. Потом были участники чемпионата мира, также Олимпийских игр э, и в Белоруссии там ребята. Ну, приехал, составы привезли хорошие. Довольно-таки неплохие, поэтому. Я помню, что мы, когда мы ездили в 2000... Просто сборная России не привезла первых номеров, потому что у них только прошел чемпионат, поэтому они как бы после чемпионата решили отдохнуть. А были там вторые, третьи номера. То есть, мы тоже ребята не плохие. Вот. Для тебя, для, тебя, эта победа это серьезная? Ну, Ладно конечно. Тем более конец года, да, у меня в этом году, то есть таких соревнований не было серьезных. Да и вообще по мужикам я не ездил ни на Европу, ни на чемпионат мира, вот Кубок мира как бы это довольно-таки неплохо. Я считаю, что этот результат хороший. И тем более в конце года большой путь. Расскажи, как тебя брат в этом плане поддерживал, помогал тебе перед кубком? Конечно, да, поддерживал и помогал и в тренировках, и морально и помогал. И во время кубка то есть мы созванивались. настраивал меня на поединке, да, Он тебе вот. вообще дает советы какие-то по бою Или в принципе в это он не вмешивается? Нет, дает, конечно, он же как бы, ну, у него опыта во взрослом боксе побольше, поэтому, нет, конечно, дает. Ну, короче, ты брата порадовал. Да, и как раз у его жены в этот день было день рождения 9. Вот. Собственно, таким образом сделал ее подарок. А вообще, успех брата, на тебе как-то отразился, тебе легче или наоборот, тяжелее стало выступать. Да, да, да он меня, скорее всего, под подтолкнул, да, своим э, успехом, да, э, подтолкнул меня, что я не останавливался, да, развивался дальше и пробовал повторить, а может даже и победить да, этот успех. Есть, ну, наоборот, подстегнуло, можно сказать, спортивный азарт. У тебя, когда не ассоциируют с твоим братом, когда ты выступаешь, говорят, что это вот брат Тараса выступает. Да, кстати, вот сейчас в интернете, да, читал э, новость там, написали, Богдан Шерестюк стал обладателем Кубка Мира, <laughs> и, и комментарии там, какой же Богдан, это же Тарас стал на Кубка Мира, а там, ну и начинается вот эта баталия в комментариях, что у него еще есть брат, а ребята пишут, Да не, не может такого быть, он не мог там стать. Собственно, <laughs> <laughs> so, so, ну такое. Поэтому путают и часто называют, мы даже на соревнованиях будет были, часто говорят там не Богдан, а Тарас ребята, также также и Тараса там кто называют но в этом случае не обращаем внимания. У вас нет планов повторить успехи братья Кличко совместных боксов? Есть, конечно же, такой план. Повторить, может быть, нет, но у нас немножко другие весовые категории, немножко другие сейчас профессионалов, но любителях, у меня есть желание сейчас боксировать на чемпионате Европы и чемпионате мира, да, в 2013 году. Просто если работать и по ВСБ и готовиться туда, это будет очень тяжело. В плане морального, физически подготовиться. И не дай бог там травмы какие-то будут да, по ВСБ, которые не позволят поехать на тот чемпионат. Вот. Поэтому я думаю, что мы сейчас займемся только чемпионатами Европы, мира. Будем готовиться туда. Тем более сейчас в марте Украина чемпионат страны будет, где надо доказать, что я первый номер 69 килограмм. Будем готовиться туда, вначале. Сейчас вот, например, у казахов э, прошел чемпионат Казахстана недавно. Они проводили его без шлемов mm -hmm. по правилам АИБа, да, там. Э, и у них до полуфинала мы общались там на соревнованиях. Вот, говорит, до полуфинала мало кто дожил вообще. То есть вышли в полуфинал, но их не допускают врачи, потому что у них рассечение, гематомы. То есть и выступать некому было. Вот, и там ходили с камерой американцы, какой-то представители, либо вот, и снимал вот эти все травмы. Ну, скорее всего, что будут играть. Потому что в Киргизии прошел без шлемов, у них то же самое. То есть. У нас в России были чемпионаты в масках, поэтому травм таких не было. Ну, ты думаешь, что, скорее всего, вернуть назад да, шлема для любителей? Ну, я думаю, что да, чемпионат мира, наверное, пройдет в шлемах, потому что говорили, как Европа будет в масках, а после Европы их снимут. Вот. Азия уже проверила на себе, что такое <laughs> бокс без шлема, то есть очень много травм, реально, голова не сталкивается, то есть. Ну, хотя судьи говорят, да, там, которые были на спинах, тренера говорят, намного зрелищнее стало. Уже там нет вот этих застаиваний, боданий, там, лоп потому а что пободался, рассечение получил, начинают двигаться, начинают это думать, включаться. Вот. Поэтому, не знаю, будем смотреть. Ну, а ты сам хотел бы, чтобы был боевой без фильмов? Честно сказать, раньше, когда я тренировался я раньше тренировался без шлема мне наоборот шлем закрепощал то есть где-то какие-то сантиметры когда я его уклоняюсь да где-то перчаткой заденут этот шлем то есть уже не получается так работать свою атаку вот поэтому раньше хотелось убрать а сейчас даже не знаю там здоровье прежде всего тоже так делать